Добрый день, друзья. Имею такой переходничок. К сожалению, он не работает, если нет питания. Есть у меня аудиотехника, там идет в шнуре идут. В общем, блок питания есть. С этим без питания нет. Вот, пожалуйста. Тишина. Каналы молчат. Этот работает. Этот молчит. Мне пришла посылочка сегодня. Вот так. Мы посмотрим, что там внутри. А это то, что я жду. Вот это я жду. Ждал, оно мне пришло. А это как раз переходничок XLA на 3,5. Вроде бы должен работать. Под... То есть он будет брать питание. Сейчас я здесь попробую. Даже попробую здесь. Добавим фантомное. 48. Я добавил. Но он не работает. Все равно попробуем через этот переходничок от боя ничего не было от этой фирмы боя это впервые что-то приобрел сейчас посмотрим вот именно про XLA Pro. Так, и у нас тут верх и низ. Так, вставили. Один, два. Уже что-то заработало. Канал пошел работать. Ну-ка, сейчас мы отключим фантомное, посмотрим, будет работать нет. Что-то работает, не? Работает, но меньше уровень. сто процентов включил. Сюда вставляем, тут тишина. 5 включим фантомные. 8 вольт проверяем через этот переходник не работает через этот работает 123 потом потом проверим его на запись Сейчас с немножко уменьшу 1212 один, два, один, два. Так, это у нас 50 с лишним, да? Так, 50 с лишним. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. 3, 2, 1. Проба. Переходника обоя. Серии PRO. Наверное, да, или как там правильно? 35C XLA PRO. Сейчас я перейду только на... два канала. Все, два канала. Пишет только у нас правый канал. Там, где у нас боя. Боя мы проверили. Канал пишет. Сейчас попробуем какой-то там переходник. Не знаю. Ни фирмы, ничего не помню. Уже как бренда не, не вижу. Переключил, но тишина. Ничего не действует. Так что, ребята, рекомендую бою рабочий вариант обязательно с позначкой про отлично я доволен что все таки оно работает сейчас вот для сравнения покажу их какая у них разница ну так вот существенная Еще бы, вот этот указатель был бы, где верхушечка, ну, понятно, боя, где написано надпись. Вот такая вот. Вот такое у нас приобретение. Взял одну пока что для пробы. Буду брать еще на второй канал. Все, вот мы выяснили, что нам нужно брать. Боя нормальный вариант. Рабочий. Для микрофонов, где нет питания своего. Но нужно подключать. Кстати, давайте подключим 24 вольта, проверим. Будет ли работать с 24 вольтами? 1, 2, 3? Да, работает. Сейчас фантомное питание на 24 вольта. Сделаю паузу и запишем при 48. Теперь пишу при 48. Посмотрим, какая разница в звуке. Сейчас фунтовое питание, 24 вольта. Сделаю паузу. Пишет, пишет и при 48, и при 24. Отличный переходник, рекомендую. Ну и кто не подписался, подписывайтесь, можете лайк, поставить этому видео. И всем пока.